Весна 2024 года. Северный Казахстан. Паводки накрыли тысячи гектаров земли. Под водой оказались дома, дороги, мосты. Пришлось восстанавливать жилье, инфраструктуру, люди потеряли имущество. То, что в 2024 году произошло, это происходит каждый год, но именно в 2024 году был большой снежный покров и резкое поднятие температуры. Русло реки, именно Еселя в данном случае, да, она не выдержала большого потока воды. И поэтому именно бедствие такого масштаба приобрело такой большой масштаб. Каждый год стихия приносит новые разрушения, и с каждым годом последствия все серьезнее. А уже спустя 2 месяца в сотни километров от этих мест земля высыхает. В детстве на лето, на все лето меня отправляли к бабушке с дедушкой, и все лето мы проводили там. То есть, получается, мы ездили на лошадях в этом регионе, был такой поселок Бусагинский, называется, на станции Бусага. Я лично видел хороший травостой, то есть, приехав туда через 20 лет, то есть в 90-е годы, да, я этого уже не увидел. А сейчас, вот в 2010-е годы, 20-е годы, этого вообще нет. Центральные и южные регионы Казахстана медленно теряют жизнь. Исчезают реки, пересыхают озера, почва становится бесплодной. Там, где раньше текли водные артерии, сегодня лишь трещины на земле. По словам местных жителей, вода не приходит уже 5, а где-то и 7 лет. Опустынивание превращает некогда плодородные территории в безжизненные соляные пустыни. И один из главных символов этой трагедии – Арал. За несколько десятилетий из-за человеческого вмешательства полноводное Аральское море высохло. Сегодня вместо воды здесь уже 54 тысячи квадратных километров безжизненного пространства, и почти половина из них на территории Казахстана. Когда-то Арал был морем жизни, сегодня это кладбище ядовитых солей. На его высохшем дне скопилось больше 100 миллиардов тонн соли, насыщенной токсинами. Каждый год ветер поднимает в воздух миллионы тонн этой смертельной пыли. Она оседает повсюду – в почве, в воде, в легких людей. Сельское хозяйство страдает от неурожаев, исчезают флора и фауна. Пыльные бури приносят волны респираторных заболеваний, но главная трагедия – это судьбы людей. Рыболовство, некогда кормившее десятки тысяч семей, исчезло вместе с водой. Сотни тысяч человек остались без работы, без привычного образа жизни. Торғай өзені Ұлытаудан басталады. Жыланшық, Торғай, Қабырға, бәрі Ұлытаудан басталады. Сол ауа райына байланысты ма, білмеймін, су азайып кетті. Ақкөлдің балықтары баяғы осы стөл сияқты ұзын болатын еді ғой. Қазір сазан, шорта бәрі. Қазір ондай балықтар жоқ. Ақкөлде балық құрып кетті. Опустынивание, она опасна тем, что уменьшается территории сельхозназначения. Тем более мы живем в Казахстане в такой зоне, что завтра, если опустынится центральная часть Казахстана, то она может и на север перейти потихоньку, да. Земли, куда попадает соль, практически там ничего не растет, кроме верблюжьей колючки. Пока одну часть Казахстана затапливает, другая с каждым годом высыхает все больше. Как решить эту проблему? У общественного фонда «Международный фонд возрождения экосистемы Каспийско-Аральского бассейна и управления паводками» есть ответ на этот вопрос. Это в районе 2007 года я оказался в Северном Казахстане, и постоянно у меня пролегала дорога через Петропавловский Мамлютхинский мост и через Сергеевскую дамбу. И я постоянно каждый год в начале года и в конце года я видел, как вода течет, и весной ее много, летом ее мало, осенью вообще практически ее нет. И именно паводковые воды бесцельно, бездарно уходят в мировой океан и теряются там, не помогая ни народу, ни людям, ни народному хозяйству. Этих регионов, которые в этих бассейнах живут. Через Сергеевское водохранилище именно в паводковый период прошло более 8 миллиардов кубов воды, понимаете? Там доходило до 3000 кубов в секунду. Поэтому такой дар Божий нельзя просто так не использовать, да? Надо его использовать. Поэтому и возник проект создания, у нас есть низина, Тургайская низменность, или как ее сейчас называют, Туранская низменность. Все мы знаем, что вода течет с низины же, правильно же?
В данном случае водораздел, который находится вот в районе Державинки, да, он, получается, как бы делит на две части. В сторону Аральской низменности, Тургайской низменности и в сторону Тюменской низменности, понимаете, там, который находится и город Петропавловск, который постоянно, кстати, топит. С другой стороны водораздела в районе Тургайской реки Тургайка, получается высота ниже. То есть, если этот водораздел провести канал, то есть, получается, снести как бы гору, можно сказать, провести через гору канал. Гора невысокая, где-то от точки в Державинке она выше буквально где-то на метров 90. Мы бы могли создать большое водохранилище в Тургайской низменности. Тургайская низменность или Туранская низменность обладает такой, как бы она такая седловина, где-то в районе 150-200 километров. И она в некоторых местах сужается, где можно будет построить бетонную дамбу. Отстрелять высоты, это на уровень этих высот можно было бы построить бетонную дамбу, которая бы регулировала, допустим, потоки воды. Можно было спускать ниже ее, там, ниже Тургайской низменности находится река, находится озеро, такое соленое, пересохшее озеро. Это озеро находится ниже уровня Державинки на 200 метров. То есть, получается, река пойдет самотеком. То есть, получается, если мы перекинем, то есть, часть паводковых вод на реку Тургайка с реки Есиль, то вода пойдет самотеком, что экономит огромные средства. Реализуя данный проект, я за счет собственных средств подписал контракт от фонда возрождения Орало-Каспийского бассейна и управления паводками с институтом КАЗНИФХА, это Казахский национальный институт водного хозяйства, находящийся в Таразе. Мы в 2023 году провели экспедицию, проехали от Астаны вдоль реки Есиль, потом спустились на реку Тургайка, проехали через реку Тургайка, спустились на Шалхар-Теңіз. Сегодня, в данный момент, как раз мы находимся в той точке, где, возможно, в будущем будет начинаться канал переброски с севера на юг, в сторону реки Тургай, дальше Иргиз, с выходом на Баральское море. По ходу маршрута экспедиция встречала высохшие русла рек, оставленные дома и людей, которые уже перестали верить, что вода вернется. Видите, раньше вот этот поселок был большой, это Харансалды поселок, да? Богатый был поселок. А из-за того, что вот период засухи наступил, да, речки вот эти высохли, люди покинули свои места, потому что земля перестала быть такой плодородной. Маршрут экспедиции привел ее участников к слиянию двух рек – Торгай и Иргиз, вернее к тому, что раньше было местом их встречи. Бізге осы қазір бір 7 жыл болды, иә, су келмегені. Осыны су келмегені. Малға қиын болып тұр бізде. Мал жеке біз осы жерде мал шаруашылығы біз көріп отырғанбыз. Негізінен мал қой. Иә, мал иә. Иә, основной. Мал болғанда қандай малдар бар? Біз қой, сиыр, түйе, жылқы су келмегеннен қазір бізде аңда көп онша көрінбес осы. Құстар барысында тұрақтамайды қазір бізде. Иә. Бұрынғыдай емес. Иә, азайды, иә. Сосын мына қазір алда көресі 40 километрде Жесенбай елді мекені бар. Оның ар жағында айтпа Шалқар Тебіз. Шалқар Тебіздің соры жаз тұрақта шөттеген бізде сор болып келеді. Ұшады ол. Құрғақ өйткені. Жердің бірі осы, көріп тұрсыздар, мына жердің бәрі құм. Мына өсімдіктер өспей тұр мына. Еден. Кезінде көрініп тұр бұл жерде ауылдардан өттік қой жаңа. Қанша ауылдан өттік. Адам жоқ. Бір үй, екі үй ғана қалғандардың бәрі көшіп кеткен. Раньше вот совхоз Абая был, это назывался. Абай ауыл дейтін. Вот именно здесь. Здесь именно, видите, барханы, как в этом у нас. Сафари, да. Кешелі 3 күн, 4 күннің арасында біз мынау Державинскіден шыққаннан кейін Қарынсалды, Жалдама, Қара Торғай, Сарыөзен арқылы өтіп 700 километрде жүріп осы екі өзеннің қиылысы деп аталынады. Мына жерде село бар, аты Қиылыс, яғни екі өзеннің қиылысы деген сөзді білдіреді. Қазір қарап тұрсақ, бұл Ырғыз жағынан да, Торғай жағынан да мына жерде өзеннің арналары құрғақ, ешқандай су жоқ. Жалпы кешегі жолдағы көрген көп судың басым бөлігі сол өзеннің табанында қалып қояды. Өйткені осы Торғай өзенінің арнасы ортаңғы ағыста жаңағы еңістігі төмен, яғни су төмен жаққа кетпей
тек қана жаңағы тасқын кезінде, су мол кезінде ғана жылжып осы жерге мынадан төменгі жақта Шалқар көлі бар, соған жетеді. После того, как мы проект ТЭО сделали, технико-экономического обоснования, мы проехались по этим населенным пунктам, по 5 населенным пунктам. И в каждом населенном пункте поговорили с местными жителями, с акиматом. Они двумя руками поддерживают данный проект. Люди, которые там живут, они понимают, как это тяжело в том регионе жить без воды. Арал Сырдария алаптық басқармасы мамандары, Қорқыт Атасында Қызылорда мемлекеттік университеті оқытушы профессорлардың қатысуымен Есіл өзені және тасқын суларының бір бөлігін Арал бассейніне бағыттау жобасының қолдайды деген бірінші. Екінші, жобаның тақырыбына міндеттерін нақтылау ұсынады. Келісесіздер ме? Екінші, Аралдың проблемасы, біздің өйткені Арал теңізінің кеуіп кетуі бүкіл әлемдік проблема. Бұл жобаға тіптен әлемдік донорлар қатысуы мүмкін. Егер де біз дұрыстап жеткізе білсек, конечный итог Сенің қатысуларын былай қорғау алмаймыз Аралды. Біз өкінішке орай Аралдың маңызын до сих пор әлемдік қауымдастыққа жеткізе алмай жатырмыз. Сол осындай природообразующий, климатообразующий, сондай өте маңызды. Осы қаулыға қолдаймын деген азаматтар дауыс беріңіз сұраймын. Проект будет стоить недешево, но в данном моменте, понимая, сколько мы истратили денег и продолжаем тратить деньги на каждой паводке, я думаю, этот проект очень быстро окупится. Мы если один раз напрягемся и выделим такие деньги, тем более в 2024 году было выделено огромное количество денег, этих денег бы хватило бы железно, чтобы построить эти дамбы. Все материалы при строительстве дамб будут использоваться казахстанские. Так как бетон свой, щебенка своя, я думаю, сильно это, курс доллара на этот проект, на строительство этого проекта не повлияет. В данном случае паводки приводят же не только именно к сносу домов каких-то, они какие-то могильники разрывают. Это страшно может быть произойти и эпидемиологическая катастрофа, понимаете? Если мы сейчас один раз потратим, и построим канал и построим дамбу в районе Тургайской низменности, это будет один раз, но на всю жизнь, как говорится, да, и в будущем у нас в северных регионах не будет паводков, а на юге климат станет более мягче, понимаете? Проект по переброске воды может стать частью большой реконструкции водной инфраструктуры Казахстана, которая изменит ландшафт страны. 27 февраля 2025 года прошел научно-технический совет при Министерстве водных ресурсов и ирригации. Если честно, мне вот понравилось, как совет прошел сам по себе. И там несколько вопросов, которые мы хотим исправить в своем проекте. Как наш проект сочетается с двумя проектами. Это Бузулукское водохранилище, которое сейчас проектируется на 800 миллионов кубов воды. И как можно его соединить с проектом продления канала именно Сатпаева до города Астаны. То есть переброски части вод Иртыша в район Астаны. По большому счету наш проект, эти два проекта он дополняет. То есть мы, получается, в этом направлении будем работать. То есть если в период паводков мы часть воды перебрасываем, именно лишнюю воду перебрасываем, чтобы не было потопов, перебрасываем в Тургайскую низменность, Туранскую низменность, как сейчас говорят, то летний и осенний период мы можем тогда воспользоваться именно переброской части реки Иртыш в Астанинское водохранилище. На сегодняшний момент канал имени Сатпаева, полканала имени Сатпаева перебрасывается примерно 700 миллионов кубов воды. Но проектная мощность, по моим данным, где-то в районе 3 миллиардов кубов. То есть этого на лето очень сильно хватит. Можно будет и вплоть до Орала эту воду довести без проблем. То есть мы можем больше воды сохранить в Малом Орале. И на Орале построить несколько каскадных плотин. Эти каскадные дамбы позволят подвести воду ближе к Аральску. Этот проект существует, министерство этим занимается, водных ресурсов. Что приведет, конечно, к опреснению воды, опять же, к рыболовству, опять же, улучшению климата. Может быть, даже там какие-то построить производственные предприятия, культурные, туристические зоны.
Это приведет само собой уменьшению пыльных бурь, которые приводят к засолению именно территории. Я не видел вообще на севере за последние 30 лет сам, что я здесь нахожусь, не видел малоснежных зим. Проектный институт КазниФХ, он был основан именно на самых пессимистических данных. То есть они взяли данные 30-летней или 40-летней давности. И на по нижней планке они полностью провели исследования. Даже по их данным, получается, мы получим наполнение и Сергеевского водохранилища, и Бузулукского водохранилища. И еще в районе около миллиарда кубов, или 800 миллионов кубов останется дополнительно, которым можно будет наполнить Тургайское водохранилище. А что такое 800 миллионов кубов? Наше Асанинское водохранилище наполняется на 410 миллионов. И кормит, образно говоря, 1,5 миллионный город Астану с прилежащими районами, понимаете? 400 миллионов кубов. Астана потребляет на сегодняшний день 150 миллионов кубов воды. То есть, вы понимаете, 800 миллионов кубов это как 2 Асанинских хранилища, это очень много. Тургайская низменность, после того, как Тургайскую низменность мы затопим, что образуется? Так как у нас в основном западные, северо-западные и юго-западные ветра, произойдет насыщение воздушных масс, влагой. Казахский мелкосопочник будет будет разделять эти ветра на 3 части. Часть уйдет на северо-запад, на северо-восток, получается, в сторону Астаны, и часть уйдет на юго-восток в сторону Туркестана. То есть увлажнение воздуха приведет за собой увеличение дождей, увеличение урожайности. Плюс мы возвращаем в сельхозоборот 150 тысяч гектаров. Это примерно 50-70 тысяч голов поголовья скота можем держать там. В зависимости от того, мясное или молочное. При наших расчетах это ежегодная прибыль на 3-й год уже в районе 45 миллиардов тенге. То есть этот проект вполне окупается, плюс мы не считаем месторождений, которые там находятся. В свое время, в период Советского Союза были разведаны месторождения, но они не осваиваются, потому что нет инфраструктуры, нет дорог и, самое главное, нет воды. Здоровье людей, здоровье рабочих, здоровье обслуживающего персонала, вокруг каждого предприятия появляются определенные поселки. Важность развития водной инфраструктуры в Казахстане сегодня понимают и органы власти. Например, в Мажилисе парламента обсуждается проект строительства канала Ишим-Тургай. Этот проект поддерживает депутат Мажилиса парламента Ербулат Саурыков. В случае объединения бассейнов реки Ишим и Тургай появится возможность поливать сельскохозяйственные поля в Тургае, а по оценке академика Чокина в Центральном Казахстане орошаемую площадь можно увеличить на 1,5 миллиона гектаров. Я думаю, КазниФХ в рамках своего контрактного соглашения государственную экспертизу проведет. Для этого, конечно, нужно будет сделать кое-какие геологические изыскания, провести местность, на местности получить какие-то сервитуты, разрешения от государственных органов. Но в этом отношении, я думаю, мы как фонд сами им поможем тоже. Есть у нас на казахском мелкосопочнике река, называется Сарысу. Весной она тоже бурлит. Я в свое время в детстве видел, ширина в некоторых местах достигает нескольких километров, и глубина неплохая. Но она теряется в песках Мойнкума. То есть, в принципе, ее тоже можно. В принципе, если грамотно построив дамбы, перенаправив часть русла реки Сарысу, можно и до реки Чу дойти. Но если она до реки Чу дойдет, я думаю, в том районе она дойдет и до Сырдарьи. Я думаю, следующим нашим проектом будет именно подготовка технико-экономического обоснования, переброски весенних вод реки Сарысу в реку Чу с продолжением ее в Сырдарью. То есть, получается, мы тем самым можем решить все наши водные проблемы. Сегодня Казахстан играет активную роль в мировом процессе по сохранению климата. В 2024 году Казахстан председательствует в Международном фонде спасения Арала. Эта организация с 1993 года объединяет Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Таджикистан и Туркменистан. Ее цель – объединить усилия этих стран, чтобы смягчить негативное воздействие высыхания Арала на окружающую природную среду и население региона. У Казахстана есть возможность открыть новую страницу в истории Аральского моря. Данный проект, он полностью именно укладывается в саму парадигму спасения Арала, получается. В такие периоды, как прошлый год, 24-й, когда такой поток воды 87 миллиардов кубов ушло просто в мировой океан. Если бы оно ушло, допустим, в Аральское море, я думаю, это было бы намного лучше, правильно же?
и для населения, и для природы, и для экологии. Поэтому я очень надеюсь, если наш проект именно пройдет согласование в Министерстве водных ресурсов и ирригации Казахстана, если его продержат в фонде МФСА, в 2026 году мы надеемся, что данный проект будет именно как бы, одним из основных именно в спасении хотя бы нашей части Арала, северной части Арала, который поможет и соседям нашим, в том числе и Узбекистану, Туркменистану. В 2026 году мы, может наши президенты нажмут на кнопку и дадут старт нашему проекту. Когда наша команда поехала в экспедицию в 2023 году, это еще до паводков 2024 года, встречали людей, по большому счету, не верящих. Да, после того, как мы начали этот проект реализовывать, проект именно технико-экономическое обоснование, после этого были проведены общественные слушания в 5 регионах, в 5 районах, и в городе Аральске, и в Кызылорде были проведены общественные слушания. На общественных слушаниях мы поняли, что население на нашей стороне, и не только население, а именно местные государственные органы, депутат парламента, когда такая поддержка есть, это все-таки окрыляет. И я думаю, мы с помощью народа, с помощью государственных органов, депутатов, мы этот проект до конца доведем, докончим. И это очень обнадеживает. И я думаю, мы до конца дойдем и решим проблему воды в Казахстане. Не только этим проектом, но и будущими проектами.